добиваться успеха. Иначе говоря, в этой книге очень глубокой описана глубинная природа успеха. Успех связывается в ней с характером человека, с личностью, с его качествами. Успех — это не какая-то внешняя вещь. И автор очень глубоко доказывает, что настоящий успех, подлинный успех, имеет глубинную основу. И любой успех без этой основы будет эфемерным, он будет иллюзорным и принесет только разочарование.